Після викриття набу і САП фактів отримання неправомірної вигоди народними депутатами України за ухвалення рішень щодо законопроєктів у парламенті виникла кризова ситуація. Прослідування спричинило напруження всередині Верховної Ради. Цією ситуацією, за даними слідства, скористалася керівниця однієї з парламентських фракцій. За даними слідства, вона ініціювала переговори з окремими народними депутатами, обговорюючи системну неправомірну вигоду в обмін на лояльну поведінку під час голосувань. Ішлось не про разову домовленість, а про регулярний механізм, що передбачав виплати наперед і розраховувався на тривалу співпрацю. Так, у мене действующая история для каждого человека. Абсолютно. одного человека. Это устроит так? Получше, и, полуше, полуше вот, и у нас... Слідство зафіксувало обговорення не лише передачі коштів, а й механізму координації голосувань з використанням захищених месенджерів. За даними слідства, народним депутатам мали передавати вказівки щодо того, як саме голосувати, а в окремих випадках, коли утримуватися або не брати участі в голосуванні. Слідство також встановило, що домовленості стосувалися не лише законопроєктів, а й кадрових рішень парламенту. Давайте завтра. И мне, ну и вы уже с ними будете разбираться. Это же не 20, не 30 человек, вас тут только двое. Это ничего можно сказать включая ну, Вот, я вам завтра вечером. отдам. почему? Потому что сегодня у нас похоже на Но а, я должна вам передать, как вы за что говнят. Я могу это как? Сбрасывать вам на телефон просто? Снимать. Как вы можете принести? Или это после получения будет? Только если положение. Так вот, сигнал бросать или... Я сигнал буду бросать. Я да. буду бросать вам номер, mm -hmm. да, и, ну, условно, за или против. Да, да. Против этого вы можете воздерживаться, не голосовать. Кажется, mm -hmm. чтобы не было голоса. А за, там, за, раз, раз, три, Конечно, желательно, чтобы сбоев не было, mm -hmm. потому что у нас это все очень связано. То есть мы хотим грохнуть это большинство. И поэтому мы не должны давать никаких люфтов. Поэтому уже поговорите с ребятами. Конечно, штрафных санкций никаких не будет, но очень важно, ну, дисциплина потому что, потому что ну, иначе это все не имеет смысла. Uh -huh. И теперь то, что касается кадровых вещей. Мы голосуем за снятие uh -huh. и голосуем, не голосуем за призначение. По всем. По всем, да. По всем, вот. вот, То есть вот какая еще история, что есть законы, которые включаются в порядок дня, Включенные в порядок дня, а мы за них против. Мы все равно голосуем за включение в порядок дня, а потом за них не голосуем, чтобы их убивать. Поэтому здесь тоже, там, где включение в порядок дня, мы тоже будем писать, вам, что за включение в порядок дня, но не голосуем за сам закон. Это очень важно. Хорошо. То есть мы тогда вот по троим работаем. Сегодня я вам направляю в сигнале, кому я голосую за каждый день после погодживания. И плюс завтра вечером мы меня тут встречаемся. Я вам вот это дам уже за две сессии вперед. Okay, хорошо. И тогда э, уже с завтрашнего дня я вам сегодня скажу. И с завтрашнего дня мы уже все сделаем. Керівниця однієї з парламентських фракцій надсилає інструкцію щодо голосування. У січні 2026 року керівницю парламентської фракції викрито і повідомлено про підозру. Зафіксувала посичення посичення. Виявили грошує кошти номиналом бену... попередньо 100 доларів американських доларів.